Здравствуйте, уважаемые зрители канала Лада Ладная. Как избавиться от храпа? Напоминаю, что данное видео имеет информационный характер. Для лечения необходимо обратиться к врачу. Сегодня я, как обычно, поделюсь с вами полезной информацией. Если вы еще не подписаны, то самое время подписаться и включить колокольчик. Ссылка на статью в описании. Не все люди придают значению громким звукам во время ночного отдыха. А зря. Как избавиться от храпа, должен знать каждый, кто столкнулся со столь неприятным явлением. Если своевременно приступить к терапии и согласовать ее с доктором, удастся избежать серьезных последствий. Храп – это своего рода кратковременная остановка дыхания, которая не сулит ничего хорошего, но обо всем по порядку. Храп. Причины. Храп может появиться в равной степени как у мужчин, так и у женщин. Причины лечения должен обозначить врач после того, как проведет соответствующую диагностику. Если вы решили сделать это самостоятельно, тогда рассмотрим причины. К факторам-провокаторам храпа относятся: ожирение. Жир в области шеи давит на гортань, вследствие чего ухудшается поступление кислорода к легким. Сон на спине. Мышечные волокна чрезмерно расслабляются и становятся дряблыми. При захватывании воздуха они колеблются и провоцируют звуки. Табакокурение. Сушит и раздражает слизистые. Выделяется слизь, которая закупоривает пути дыхания. Пристрастие к спиртному. Расслабляет мышцы, которые колеблются во время вдыхания через рот. Недостаточная влажность. Во время сна в сухом помещении воздух поступает неравномерно. Анатомия. Индивидуальное строение носоглотки, удлиненный язычок неба, увеличение миндалин и многое другое провоцируют храп. Прием успокоительных. Приводит к понижению тонуса связок и мышц. Перед тем, как избавиться от надоедливого и доставляющего неудобства окружающим храпа, следует установить причины его появления во сне. Мужчине или женщине нужно исключить провоцирующие аспекты в первую очередь, только потом приступать к терапии в домашних условиях. Опасность храпа. Храп провоцирует так называемое апноэ сна, которое представляет не что иное, как остановку дыхания. Кислород не поступает к головному мозгу, вследствие чего нарушается деятельность жизненно важных систем и органов. Если храп продолжается длительное время, продолжительность апноэ может увеличиваться. Чем больше времени мозг проводит без кислорода, тем хуже. Ситуация осложняется тем, что в период отдыха ночью апноэ происходит порядка 300 раз и даже больше. Из-за плохого обогащения клеток кислородом поутру ощущается разбитость. С течением времени она перерастает в хроническую усталость, провоцирует расстройство психоэмоционального и гормонального фона, ведет к ухудшению деятельности сердца. Артериальное давление за ночь повышается неоднократно, тем самым увеличивается вероятность развития инфаркта. Некоторые сталкиваются с удушьем и приступами паники, просыпаясь в холодном поту. Вскоре ухудшаются все когнитивные функции, включая память и концентрацию. Перед тем, как избавиться от подобного состояния, нужно изучить влияние храпа на сексуальную жизнь. Особенно часто именно мужчины сталкиваются с бессилием, упадком тестостерона, сложностями с зачатием. Дефицит кислорода приводит к аритмии во время ночного отдыха. По статистике, из-за этого умирает 12% пациентов ночью. Храп нельзя оставлять на самотек, нужно его искоренять. Эффективные способы лечения храпа. Существует множество способов, помогающих как вылечить храп у мужчин, так и у женщин. Некоторые варианты терапии допускаются к осуществлению в домашних условиях, другие – нет. Гимнастика для избавления от храпа. Чтобы повысить тонус мышечных волокон, необходимо ежедневно выполнять следующие упражнения. Двигайте нижней челюстью вправо-влево с закрытым ртом. Выполните 30 раз. Напрягайте шейные мышцы и громко произносите гласные звуки 30 раз. Высуньте язык широко раскрытым ртом, задержитесь на 1,5 минуты, повторите 10 раз. Уприте кончик языка в небо, давите максимально сильно 1 минуту. Сделайте так 5 раз. С открытым ртом аккуратно двигайте нижнюю челюсть по кругу на протяжении 30 секунд. Как избавиться от надоедливого храпа – тема, интересующая многих. Эти упражнения достаточно выполнять по вечерам, вскоре появится положительная динамика. Приспособления для лечения храпа. Специалистами разработано множество приспособлений, которые подавляют храп во сне. Вот некоторые из них. Клипса. Силиконовое несоединенное кольцо с шариками на концах. Крепится на носовую перегородку, как сережка. Кольцо. Надевается на мизинец. Принцип основан на воздействии на определенные точки.
Соска улучшает тонус мышц носоглотки. Выглядит как обычная соска с отверстием для фиксации языка. Браслет выпускает микротоки со средней периодичностью, благодаря чему человек меняет позу для сна и не храпит. Капа расширяет дыхательные пути за счет выдвижения нижней челюсти. Ортопедическая подушка держит голову в правильном положении, обеспечивая спокойный отдых. СИПАП-терапия – процедура и устройство одновременно. При помощи маски клетки обогащаются кислородом, пропадает усталость и храп. Если вы обошли всех врачей, но до сих пор не представляете, как избавиться от храпа, используйте эти приспособления в домашних условиях. Они подходят женщинам и мужчинам. Народные средства лечения храпа. Первое. Масло оливы. Для устранения храпа незадолго до отдыха ко сну закапайте в каждую ноздрю по 2 капли масла оливы. Спустя несколько дней вы заметите, что проблемы больше нет. Второе. Эвкалиптовые листья. Приобретите в аптеке эвкалиптовые листья. Залейте 2 чайные ложки сырья 200 мл горячей воды. После остывания отфильтруйте. Выпивайте средство каждый раз перед сном. Третье. Теплые напитки. Возьмите за привычку незадолго до сна выпивать чашку горячего напитка. Потребляйте теплую воду с медом, чай, молоко с куркумой и травяные отвары. Благодаря такой процедуре трахея остается постоянно открытой. Четвертое. Масло облепихи. Так как избавиться от надоедливого храпа можно различными способами, воспользуйтесь облепиховым маслом. На протяжении полумесяца капайте в каждый носовой проход по 4 капли состава. Проводите терапию за 3 часа до отхода ко сну. Пятое. Травяной сбор. Соедините в чашке 2 столовые ложки репейника, 1 столовую ложку черной бузины, 1 чайную ложку корня сабельника и такое же количество полевого хвоща. Залейте сырье стаканом крутого кипятка. Настаивайте 1 час. Отфильтруйте. Пейте за полчаса до трапезы по 1 столовой ложке до 5 раз в сутки. Профилактика храпа. Чтобы справиться с храпом, придерживайтесь следующих советов. Старайтесь спать на боку, чтобы не провоцировать храп. Полощите ротовую полость слабым раствором из воды и морской соли. При отсутствии аллергии наносите небольшое количество эвкалиптового эфира под нос. Потратьтесь на ортопедический матрац и подушку. Регулярно посещайте бассейн. Позволяйте себе расслабляться в ванне с ароматной солью. Частенько ходите в сауну, баню. Не перенапрягайтесь. Избавьтесь от избыточной массы тела и вредных привычек. Теперь вы знаете, как избавиться от храпа. Проблему реально устранить, если приложить некоторые усилия. Чтобы не прибегать к крайним мерам, займитесь собственным здоровьем. Старайтесь вести правильный образ жизни. Благодарю вас за просмотр. Поделитесь моим видео в социальных сетях. Будьте здоровы и заходите ко мне на канал, чтобы не пропустить новое видео.